поток сиял. Гремели хором певцы при звуках флебелью. Царица голосом и взором свой пышный оживляла пир. Сердца неслись к ее престолу, но вдруг на чаше золотой она задумалась и долу поникла дивной головой. Пышный пир как будто дремлет. Безмолвный гости, хор молчит, но вновь она чело подъемлет и с видом ясным говорит: моей любви для вас блаженство. Блаженство можно вам купить. Не млите ж мне, могу равенство между нами установить. Кто к торгу страстному приступит, свою любовь я продаю. Скажите, кто между вами купит ценою жизни ночь мою? Клянусь, о матерь, наслаждение тебе неслыханно служу. На ложе страстных искушений простой наемницей схожу. Внемли же, мощная Киприда, и вы, подземные цари, боги грозного Аида, клянусь, до утренней зари своих властителей желания я сладострастно утомлю. И всеми тайнами лобзанья и дивной негой утолю, но только утренний Порфир и Аврора вечная блеснет. Клянусь, под смертною секирой глава счастливцев отпадет. Рекла, и ужас всех объемлет, и страстью дрогнули сердца, она смущенный ропот внемлет, с холодной дерзостью лица, и взор презрительный обводит среди поклонников своих. Вдруг из толпы один выходит, вослед за ним и два других, тверда их поступь, ясные очи, навстречу им она встает. Свершилось, куплены три ночи и ложе смерти их заняло.